Па. Ну як как що? Доби, так я не Подобається дуже статуї. Матір з дитиною, працівники, які працювали на, на полі. Сарь. Ми приїхали на осінніх канікулах відпочивати Так, Ми самі з пригорода. Коли я була дитиною, екскурсію проводили, то сказали, що нам повідомили, що це дуже е, культурна спадщина наша. И он є досягненням нашего мастерства, скульптуры. Когда здесь 24 марта, в воскресенье, 80 лет назад, в ясный, солнечный, ветреный весенний день, сползло Упала алое полотнище, алая покрывало, но алым было это покрывало на памятнике. Народ просто ахнул. Харьков на тот момент имел только один полнофигурный памятник настоящий памятник это памятник каразину На тот момент Майзер очень четко реализовал ту идею, которая была заложена. Ведь Шевченко – провозвестник новой коммунистической эпохи. И его герои, которых он разворачивает вокруг вот этой основной фигуры, да, ведь они показывают как бы на тот момент, к чему пришла Украина. Новая, свободная, освобожденная, как угодно назовите. И Манезер очень четко отрабатывает этот социальный заказ. Ведь даже в условиях конкурса совершенно четко было видно, как советская власть хотела сделать Шевченко своим отобрать его у буржуазных националистов украинских и сделать его своим. И вот эту задачу памятник совершенно четко исполнил. Но посмотрите, в чем гений и Манизера, и Лангборда. Вот советская эпоха ушла, да? А памятник остался. И ни у кого не э, потянется рука, ошибаются э, те фигуры, которые находятся слева от композиции. Ведь посмотрите, сегодня здесь они а в каком-то другом месте собираются, люди, которые озабочены в первую очередь нашей национальной идеей, нашим национальным единством, в этом же и гени гениальности их создателей. Они выполняли как бы соцзаказ, а сделали, по сути, шедевр.